Мясо по-татарски. Куллама. Отварную говядину или баранину нарезать поперек волокон кусочками по 50 грамм. Картофель отварить целиком или половинками. В круглые или овальные фарфоровые или металлические блюда или сковородку положить картофель, мясо и сверху залить овощным соусом по-татарски, закрыть и поставить на плиту или в духовку на несколько минут. Подается на стол в горячем виде. Также готовится курица, утка, кролик по-татарски. Приготовление соуса по-татарски. Морковь нарезать кружочками или в виде шестеренок. Лук репчатый кольцами. Овощи отварить в бульоне. В конце варки добавить соль, перец, лавровый лист. Заправить сливочным или топленым маслом и затем подержать на огне еще 3-5 минут. На одну порцию мяса отварного нужно брать 100 граммов. Картофеля отварного 150 граммов. Для приготовления соуса берем моркови 35 граммов, лука репчатого 35 граммов, масла сливочного 10 грамм, бульона 20-30 грамм, специи и соль по вкусу. Кыздырма. Жаркое в горшочке. Баранина с костью или мякоть говядины режется на куски по 40 грамм, после слегка обжаривается. Разрезанный на половинки картофель жарится по полуготовности. Нашинкованный репчатый лук пассируется, то есть слегка поджаривается. Чернослив промывается в холодной воде. Таким образом, подготовленные продукты складываются в небольшой глиняный горшочек. Вначале обжаренные до полуготовности мясо, затем обжаренный до полуготовности картофель, можно сырой картофель, пассированный репчатый лук, чернослив, соус южный или мелко нарезанные свежие помидоры, по вкусу соль, перец, масло, топленое, немного бульона, закрыть крышкой и варить на плите или в духовке 40-50 минут. Добавить лавровый лист, мелко рубленый чеснок. Через 5-6 минут подавать на стол. Мясо, мякоть 150 граммов, картофель 150 граммов, репчатый лук 25 граммов, соус южный 25 граммов или помидоры 50 граммов, бульон 100 граммов, жир для поджаривания продуктов 20 граммов, в горшочек 20 граммов жира, чернослив 20 граммов, соль,
перец, лавровый лист, чеснок по вкусу. Тутырган тавык. Тутырган тавык, фаршированный курицей по-татарски. Обработать свежезаколотую курицу, промыть тушку холодной водой, брюшко зашить белыми нитками. Начиная от горловой части, отделить кожу от мяса тушки. Затем со стороны горловины попробовать надуть. Если кожа хорошо надувается, значит курица готова для фарширования. Если воздух где-нибудь проходит, надо найти отверстие и зашить его. В посуду выпустить яйца, добавить соль, по вкусу перец и перемешать. Вылить сливки или молоко и опять перемешать. В яйца можно добавить сливочного масла. Полученное масло залить под кожу через горловую часть. Чтобы фарш не протекал в тушку, шею заправить внутрь. Кожу на горлышке завязать ниткой. Фаршированную курицу завернуть в салфетку и варить до готовности в подсоленной воде, не допуская бурного кипения. Когда курица вздуется в бульоне, надо в нескольких местах кожу проколоть тонкой иглой и выпустить воздух. Готовую курицу освободить от салфетки, разрубить на 4 части и подать на стол в горячем виде. На одну курицу яиц 6-8 штук, сливок или молока 150-200 грамм, сливочного масла 50 грамм, соль, перец по вкусу. Татарское блюдо балиш с тыквой. Кабак белән балиш. Балиш с тыквой. Для балиша с тыквой тесто берется дрожжевое. Сделать пирог и перед тем, как поставить в печь или духовой шкаф, дайте ему 10 минут расстояться. Затем смазать верх балиша сырым яйцом и посадить в печь. Через 60-80 минут балиш будет готов. Вынуть его из печи, немного отстудить, разрезать на порции и подавать на стол. Приготовление начинки. Спелую твердую тыкву разрезать пополам, очистить от зерен и кожицы и мелко кубиками нарубить. Посолить и дать расстояться или растереть руками и откинуть на сито, чтобы стек выступавший из тыквы сок. Затем к тыкве добавить отваренный и остуженный рис. По вкусу положить сахарный песок или изюм. Залить все это распущенным топленым маслом и хорошо перемешать. Для приготовления одного балиша берется тесто 1 грамм, тыквы 1,5 килограмма. Ой, простите, тесто 1 килограмм. 1 грамм, что ли, сказал. Тыквы 1,5 килограмма. Риса или пшена отварного 300 грамм. Масла топленого 150-200 грамм. 1 яйцо для смазывания верха балиша. Сахарного песка или изюма 100 грамм. Кастабы. Кастабы — это своего рода пироги с незащищенными краями. Их называют еще кузимяк. Тесто для кастабы берется пресное. Начиняется картофельной массой пюре, пшенной кашей, толченым конопляным семенем, толченым маком и другими. Замесить пресное тесто под незначительной